Здравствуйте, в эфире информационная программа «Настоящее время. Азия». В пражской студии я, Динара Аргин. Сегодня в выпуске. Америка обвинила российские ВВС в авиаударе по гуманитарному конвою в Алеппо. Россияне в ответ предоставили видео джипов Джабхат ан-Нусры с минометами в составе разбомбленной колонны. За все авиаудары в этом регионе несет ответственность Россия. Казахстанские силовики устроили массовое избиение жителей Павлодарского села. Били всех подряд – детей, школьных учителей и даже сельского имама. Они якобы незаконно ловили редких пресноводных рачков. Повалили на землю и начали избивать на глазах у моих детей. В Ташкенте срочно возводится мечеть Ислом-Ота. Мечеть имени своего отца, бывшего коммуниста Ислама Каримова, строит младшая дочь умершего президента Узбекистана Лола на деньги своего мужа-бизнесмена. В американском штате Огайо начались массовые беспорядки из-за очередного убийства полицейскими чернокожего. Протестующие ранили 12 стражей порядка, а также сожгли несколько полицейских машин. Вот так выглядел этот пистолет. 7 бесплатных больничных коек на 1500 умирающих от рака и капельницы из швабр. Хоспис для обреченных в российском городе Ангарск 7 лет ждет помощи от государства. И тех 10 коек, которые у нас на сегодняшний день есть, они, конечно же, их не хватает. Соединенные Штаты Америки обвинили российские военно-космические силы в авиаударе по гуманитарной колонне Красного Креста и офису Красного полумесяца в окрестностях Алеппо. Напомним, что в результате этого авиаудара погибли 20 человек. В ЦРУ считают, что вероятнее всего удар по конвою нанесли 2 российских самолета Су-24, полет которых был зафиксирован американскими средствами контроля. Представители Белого дома не столь однозначны, но вина России в этой трагедии почти бесспорна. Это означает, что его могло осуществить только сирийское или российское правительство. В любом случае, мы считаем, что за все авиаудары в этом регионе несет ответственность Россия, поскольку по условиям соглашения о перемирии она должна была обеспечить прекращение любых полетов в местах движения гуманитарной помощи. Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Вы видите кадры этого авиаудара. Часть экспертов утверждает, что на них отчетливо слышен звук самолета и падающей авиабомбы. Свидетели из аффилированной с Джабхат ан-Нусрой службы спасения повстанцев настаивают на том, что бочковые бомбы сбрасывал вертолет. Также некоторые эксперты разглядели на фотографиях обломки хвостового оперения российской 250-килограммовой бомбы. В свою очередь, представители российского командования утверждают, что не нашли на видео с места трагедии ни воронок, ни специфических повреждений от авиаударов. Россия отрицает свою причастность к этому налету. Также российские военные убеждены, что этого не делали и сирийские ВВС, а пожар, в результате которого сгорел гуманитарный конвой, странным образом совпал с очередным наступлением боевиков на этом направлении. Мы внимательно изучили видеосъемки так называемых активистов с места событий и не нашли никаких признаков попадания по автоколонне каких-либо боеприпасов. Отсутствуют соответствующие воронки, автомобили не имеют повреждений корпуса и разломов конструкций от взрывной волны авиабоеприпаса. Также российский Генштаб предоставил видео, на котором, как утверждается, в составе гуманитарной колонны двигались джипы повстанцев, которые везли на буксире крупнокалиберные минометы и использовали конвой как прикрытие для своего наступления на позиции войск Асада. Тем временем на юго-западе Алеппо действительно снова развернулись ожесточенные бои, в которых принимает активное участие российская боевая авиация. Как сообщают генералы, в момент атаки на гуманитарный конвой самолеты наносили удары по крупной группировке Джабхат ан-Нусры, в ходе которых были уничтожены 4 танка и несколько сотен боевиков, пытавшихся прорвать блокаду Алеппо. Также сообщается, что 2 часами позже, после уничтожения колонны Красного Креста, в этом же районе был нанесен ракетно-бомбовый удар по некой колонне боевиков. Международные эксперты считают, что российские или сирийские ВВС на самом деле перепутали цели, а теперь пытаются снять с себя ответственность. В Казахстане бойцы спецподразделений устроили массовое избиение жителей села Кызылхак Павлодарской области. Среди пострадавших дети, школьный учитель и даже имам местной мечети. По официальной версии, сотрудники спецподразделений приехали в село, чтобы поймать браконьеров, добывающих на местном озере пресноводных рачков, которых используют в фармацевтической промышленности.
После массовой драки были возбуждены уголовные дела против полицейских. Однако жители Кызылкака опасаются, что виноватыми останутся именно они. Айнур Коскина продолжит тему. Давайте, здесь не будете нас учить, как нам сработать, мы сами знаем. Мужское население села Кызылкак Павлодарской области подвергло жестокому избиению. Целый отряд СОБРа и УБОПа наведался в село с населением 200 человек. Хватали всех без разбора. Среди избитых 15-летний подросток и даже имам местной мечети. А фермера-мецената, подарившего селу спортивный зал, заковали в наручники. Выражая нецензурное брани, влетели в мой двор, сразу же меня скрутили, повалили на землю и начали избивать на глазах у моих детей и родителей. После жестокого избиения они забросили меня в мою же автомашину, вывезли меня в центр села, где по приезду, когда привезли меня в центр села, там уже лежало около 15 ребят. Уже после инцидента силовики разъяснят, что отряды специального назначения были направлены в аул для пресечения незаконной добычи рачка Артемия Салина в соленом озере около села. Был издан приказ начальника департамента о командировании ряда сотрудников в Вертышский район и Щербактинский районы, где незаконно добывали Артемия Салина. Ряд молодых людей в количестве 70-80 человек попытались незаконно добыть эти рачки Салина. Рачок Артемия уникален своими свойствами. Его используют в косметологии, фармакологии в качестве корма для ценных пород рыб и омаров. Но самое главное, из Артемия изготавливают биодобавки. На черном рынке Казахстана за килограмм цист рачка дают до $10, но уже в Китае цена возрастает в разы. Поэтому и добывают его в основном браконьеры. И они действительно облюбовали озеро вблизи Кызылкака. Но, как утверждает аким Иртышского района, избитые сельчане к незаконной добыче никакого отношения не имеют. Те люди, которые были применены меры физического воздействия, я считаю, что они отношения к добыче рачка Артемия абсолютно не имеют. А то, что 80 человек было, там практически всего 110 трудоспособного, и все заняты работой. Глава крестьянского хозяйства Миндеш Нуржан Усин говорит, что не ожидал такого поведения со стороны полицейских. Кроме него, люди в масках избили тракториста, работающего в хозяйстве. Еще двоих его сотрудников держали под прицелом автомата. В тот день в селе они оказались случайно, приехали с хлеборубного стана, чтобы отремонтировать вышедшую из строя технику. Здесь проживает около 15 человек в общем. И вот сутками мы круглые сутки сейчас в данный момент работаем. Землю пашем и убираем зерновые. В департаменте внутренних дел считают, что жители поселка вели себя агрессивно, а собровцы лишь применили приемы самбо, отчего сельчане и получили травмы и даже переломы ребер. Порядка 20-25 молодых людей вели себя, опять же, агрессивно, не подчинялись законным требованиям сотрудникам полиции. И чтобы исключить этот инцидент, было еще дополнительно направлены силы. Всего наших сотрудников было 8 человек. При задержании, были применены, я скажу, что действительно были применены приемы самбо. Управлением собственной безопасности ДВД Павлодарской области возбуждено уголовное дело в отношении сотрудников полиции по статье превышения должностных полномочий. Но сельчане боятся, что пресловутая честь мундира для стражей порядка станет важнее объективности. Впрочем, прокомментировать инцидент оказался не готов и министр внутренних дел Казахстана Калмухамбет Касымов. Обратитесь с запросом, я отвечу вам. Рабочие крестьянского хозяйства Миндеш опасаются за свои семьи. Дети, на глазах которых избивали отцов, боятся выходить на улицу. А фермер Нуржан Усин все же надеется, что государство сможет защитить своих законопослушных граждан. Я хочу обратиться к генеральному прокурору, что тот бесчинствующий беспредел, который произошел в нашем селе, больше в Казахстане не происходил, так как пострадали многие невинные люди. Я в том числе, который занимаюсь выращиванием хлеба, выращиванием животноводства. Айнур Коскина, Ганизат Оспанов. Настоящее время.
Министр информации и коммуникаций Казахстана заявил, что его ведомство расследует возможный ценовой сговор казахстанских поставщиков интернет-трафика в Кыргызстан, в результате которого в соседней республике цены на интернет выросли почти в 3 раза. Напомним, что ранее высказывались мнения, что столь радикальное повышение тарифов является политическим шагом с целью оказать давление на кыргызские интернет-СМИ. Вот что заявил по этому поводу казахстанский министр. По этому вопросу мы достаточно тщательно сейчас разбираемся. Во-первых, чтобы мы понимали, услуги интернет-связи для наших коллег из Киргизстана предоставляют частные компании. Это рынок. Сейчас мы подробно смотрим, есть ли там ценовой сговор между поставщиками. Это уже да, это вопрос, который регулируется. По всем остальным вопросам это рыночные отношения, и государство мы в эту сферу сильно не лезем. Если был ценовой сговор, мы будем разбираться. В Ташкенте полным ходом идет строительство мечети, названной Ислом-Ота, в честь умершего президента Узбекистана. Строительство мечети происходит на месте старейшей мечети Ташкента Джурабек, которая сгорела при невыясненных обстоятельствах год назад. Возведение новой мечети началось еще несколько месяцев назад при жизни Ислама Каримова, и уже тогда было известно, что ее назовут его именем. Именно это обстоятельство вызвало возмущение жителей узбекской столицы, поскольку хорошо известно, что бывший коммунист Ислам Каримов ислам не жаловал. После смерти узбекского президента скорость работ резко возросла, а в интернете появились фотографии младшей дочери Каримова Лолы, на которых она инспектировала ход отделочных работ. Также Лола Каримова-Теляева подробно сообщала об этом в соцсетях. Как известно, проект финансирует муж Лолы Каримовой, бизнесмен Тимур Теляев. В Таджикистане обнаружен древний город эпохи кушанидов. Это примерно 1-3 века нашей эры. Раскопки на территории города идут уже месяц, и за это время были обнаружены десятки уникальных находок. Находка состоит из 2 частей. На этой возвышенности была крепость, а ниже городок, где жили простые граждане. Раскопки древнего города начались около месяца назад, но археологи уже сделали много уникальных находок. 24 монеты времен кушанских царей, книжки Гирая, Сотера, Вигаса, Вимы, Кадзифа и маленькую скульптуру матери-богини, оружие, бронзовые кольца и серьги. Все находки относятся к царству кушанидов. Это древнее государство, существовавшее примерно в 1-3 веках нашей эры на просторах Центральной Азии, Афганистана, Пакистана, Северной Индии. Помимо этого мы нашли много изделий из железа. Вот, например, это кубок для питья. Он сейчас сломан, проржавел, но видно, что работа очень качественная. Такие находки всегда редкость. О том, что город существовал в эпоху кушанидов, говорит архитектура строений и форма кирпичей. Глиняные кирпичи 40 на 40 сантиметров защищали жителей и от летнего зноя, и от холодных зимних ветров. Единая планировка и наличие у каждого дома амбара доказывает, что люди жили в достатке. Эти хумы находятся в комнате, которую мы недавно раскопали. Как вы видите, стены кирпичные, побеленные известью. Это амбар. Владельцы дома хранили здесь продукты, воду и все необходимое для ведения сельского хозяйства. Богатство объясняется довольно просто. Археологи вычислили, что через безымянное поселение проходил Великий Шелковый путь. Город был хорошо защищен, здесь останавливались караваны и отдыхали с долгой дороги купцы. Этот город находился в стратегической точке и связывал северную и западную часть долины, которую сейчас принято называть Вахшской, через горы с Хатлоном, а через Вашгирд отсюда пролегает путь до Китая. То есть этот город считался важным коммерческим и экономическим пунктом в регионе Северная Бактрия. Раскопки древнего города сотрудниками Национального музея продлятся до середины октября. Второй этап начнется в следующем году. Бюджет археологических изысканий небольшой, всего $4000, которые были выделены Национальным музеем страны. В связи с этим дальнейшая работа может затянуться надолго. К изысканиям привлечены только 5 археологов и порядка 10 волонтеров. Анушервон Арипов, Насим Исамов. Настоящее время. Таджикистан. В Азербайджане накануне референдума по внесению изменений в Конституцию страны, целью которых является расширение полномочий действующего президента Ильхама Алиева, по всей стране проходят специальные собрания с участием азербайджанского лидера. Вот наиболее характерная сцена с одной из этих встреч.
Мне уже 70 лет. Возможно, не судьба мне дожить до этого момента, но вот моя мечта. Чтобы Ильхам Алиев правил еще 90 лет и привел нашу страну к процветанию. И чтобы потом мы выбрали маленького Гейдара президентом. Спасибо за внимание, я вас всех целую. Если пожелания этой пожилой женщины сбудутся, то сыну Ильхама Алиева придется ждать своей очереди на президентство почти 40 лет. Далее в программе. В американском штате Огайо начались массовые беспорядки из-за очередного убийства полицейскими чернокожего. Протестующие ранили 12 стражей порядка, а также сожгли несколько полицейских машин. Вот так выглядел этот пистолет. 7 бесплатных больничных коек на 1500 умирающих от рака и капельницы из швабр. Хоспис для обреченных в российском городе Ангарск 7 лет ждет помощи от государства. И тех 10 коек, которые у нас на сегодняшний день есть, они, конечно же, их не хватает. В американских штатах Оклахома и Северная Каролина начались массовые протесты после убийства полицейскими 2 взрослых чернокожих. В ходе столкновения с протестующими ранения получили как минимум 12 полицейских. На улицах городов Шарлотт и Талса подожжены полицейские автомобили, разбиты витрины магазинов. Беспорядки продолжаются. До сих пор остается непонятным, почему полицейские открыли стрельбу на поражение против афроамериканцев, так как даже беглый просмотр видеоматериалов 2 этих убийств свидетельствует о том, что оба застреленных вели себя спокойно и не представляли очевидной опасности для сотрудников полиции. А накануне в американском штате Огайо полицейский застрелил 13-летнего чернокожего подростка, державшего в руках пневматический пистолет. Мальчика заподозрили в причастности к ограблению. По словам сотрудников сил правопорядка, мальчик подходил под описание подозреваемого в ограблении. Он вступил в перепалку с полицейскими и выхватил из-за пояса оружие. Вот так выглядел этот пистолет, и вдобавок к нему была прикреплена лазерная указка прямо под дулом. Оружие, которое носят наши офицеры, выглядит практически идентично. Под стволом у них, правда, фонарик, а не указка. Но это всего лишь копия настоящего пистолета. Ее мы и нашли на месте происшествия. Ранее подобные происшествия уже не раз приводили к массовым протестам в американских городах. Глава полиции Колумбуса пообещал произвести тщательное расследование инцидентов. Он призвал прессу и общество не торопиться с выводами и однозначными обвинениями в адрес полиции. Единственный благотворительный хоспис в российском городе Ангарск Иркутской области уже 7-й год помогает онкобольным с 4-й стадии рака, от которых отказались врачи. За эти годы государство ни разу не выделяло хоспису ни копейки субсидий, хотя обреченных пациентов у хосписа как минимум 1500. Выездная служба добирается до пациентов на троллейбусе, а капельницу собирают из швабры и стула. Екатерина Пономарева встретилась с волонтерами. Каблуками по асфальту стучит выездная служба фонда хосписа, близко к сердцу. Специальной машины нет, так что к своим пациентам Жанна Плотникова ездит на общественном транспорте в любую погоду. Препараты у нее с собой в обычной сумке, а стойки под капельницы она научилась собирать буквально из воздуха. Мама, вниз поехал. Че? Куда-то непонятно поехал вниз. Тоже где-то зафиксировать надо. В выездной службе хосписа Жанна работает одна. У нее есть месячный проездной, который покупают на пожертвования. Уже 6 лет она вот так обходит квартиры онкобольных жителей Ангарска, которых из больницы выписали домой умирать, без особых на жизнь до смерти рекомендаций. Вообще, как бы выписали эти самые коляску, но когда ее мы получим, я не знаю, просто-напросто. Ну тогда, ну а что ждать-то? Давайте у нас возьмете. Ну, давайте пока возьмем. И наша администрация, по-моему, даже областная администрация вряд ли заинтересована в этом и готова оказать какую-то финансовую помощь для тех людей, которые делают такое благородное дело. Поэтому, ну это просто наши ангелы, хранители, спасители. Просто я не знаю, вот, просто памятник вам поставить для тех, кто занимается этим благородным делом. У жены Дмитрия неоперабельная опухоль мозга. Елена долго проработала на местном химзаводе. Оттуда и диагноз, уверен ее муж. Сейчас в Ангарске по официальной статистике 6000 онкобольных. Из них у 1500 4-я стадия рака. С ней в больнице не лечат, хосписа в городе нет. Помогают людям на этих 10 благотворительных койках. 4 в женской палате, 6 в мужской. Таких пациентов очень и очень много. И тех 10 коек, которые у нас на сегодняшний есть, они, конечно же, их не хватает.
Эти койки в местной больнице и есть благотворительный хоспис. Палаты местный горздрав открыл после предложения о сотрудничестве от Натальи Титовой. У нее на руках от рака умерли мать и отец, и она дала себе обещание, что откроет в Ангарске хоспис, где людям с тяжелыми диагнозами помогут уйти спокойно, и основала фонд «Близко к сердцу». И вот эта проблема, когда у человека 4-я группа рак, и его выписывают на дом, потому что уже не знают, чего с ним делать, ну и, собственно, ничем помочь уже не могут, ну там койку что-то не занимало или что, не знаю, выписывают на дом, отдают родственникам. Родственники, получая больного такого на руки домой, не знают вообще, что с ним делать. Если даже врачи не знают, что делать, родственники тем более. Фонд работает в одном из городских подвалов. Здесь есть благотворительный склад, где любому помогут лекарствами, средствами ухода и советом. Запишут на выездной уход или в очередь на курс терапии в палатах хосписа. До помощи сюда приходят каждый день. Боли. А противоболевую терапию принимаете? Не назначил никто? Ничего пока. Наталье помогают городские врачи, но чиновники уровнем выше принять близко к сердцу проблемы единственного в городе хосписа не спешат. За 6 лет работы фонд едва ли не впервые выиграл грант на замену одной кровати в хосписе. Хотели заменить 10 кроватей, ну все хотели поменять, потому что они уже старые кровати. Вот. Нам пока выделили только денег на одну кровать, ну заменим мы все равно их все 10. В прошлом году Наталья пыталась выбить деньги на спецтранспорт для выездной службы хосписа, но не вышло. Тогда, к слову, многомиллионный путинский грант получил байкер-хирург и его черные ножи. Без господдержки фонду больных не поддержать, говорит Наталья, и хоспис не построить. Ну, я не знаю, ну, Путин уже я не пойду. Ну, я знаю, что Путин там может щелчком пальца. Ну, как-то мне как-то совестно. Там, такие дела такого масштаба. Мне кажется, мы сами тут как-то можем. Только мне бы только знать, кому там, может быть, написать, или кому-то обратиться, или кто-то услышал бы. Ну, пока не знаю. Я плохо разбираюсь вот в политике, и не умею я там как-то вот выбирать людей, с кем надо общаться, и как общаться, не знаю. В горздраве говорят, у них есть заброшенное здание, которое можно было бы отдать под хоспис. Только оно в собственности области. Второй год чиновники региона передают здание мэрии Ангарска. Говорят, документы еще не готовы. Живущие во Франции казахстанцы провели очередную встречу в Булонском лесу в Париже. Они приготовили различные национальные блюда и накрыли традиционный казахский дастархан. Это живущие во Франции казахи. В свободное от работы время они стараются организовать встречи. Это проходит в Булонском лесу. Казахи приготовили различные блюда и накрыли стол. Вот еще одна и вот еще одна. А давай сначала, может быть, мне давай так. Предприниматели из Парижа привезли плов. Живущая последние несколько лет во Франции, музыканта Гири Мирсаинова исполнила казахские кюи на кобызе. Такие встречи проводит Ассоциация казахстанцев во Франции, созданная 6 лет назад. Организация объединяет около 100 казахов, живущих во Франции. Это были все новости, о которых мы хотели вам рассказать. Читайте нас в социальных сетях и смотрите на сайте karenTime.tv. Мы встретимся с вами завтра в это же время. Всего доброго.